Уже около 13 тысяч заболевших. Ситуация с коронавирусом в России усугубляется. В Ингушетии с начала месяца от ковида умер один местный житель. Общее количество жертв новой инфекции в республике – 190 человек. Меры защиты сейчас усиливаются по всей стране. Ограничения, введенные в регионе с середины марта прошлого года в связи с пандемией, тоже продлены до 15 июля. Правда, Ингушетия пока среди регионов с наименьшими темпами прироста. Все стабильно в Малгобеке и по Малгобекскому району. На сегодняшний день в инфекционном корпусе 17 больных. Среди 3 тяжелых пациентов Айшат Кузьгова. Уже 44 дня, как стены реанимации вынужденно заменили ей дом. Жительница Малгобека, 72 года, Айшат Кузьгова, поступила в ковидное отделение в крайне тяжелом состоянии. Врачи чуть было не потеряли надежду на ее выздоровление, но бабушка переборола кризис и сейчас идет на поправку. Сейчас на данный момент отмечается положительная динамика. С неинвазивной вентиляцией легких она снята, остается на кислородной терапии. Нередко зараженные пожилого возраста отрицают факт заболевания и теряют драгоценные дни, занимаясь самолечением. Так и Долтхан Гулиева до последнего не подозревала, что подцепила заразу, пока не началась боль в пояснице и сильная одышка. Поступила в больницу в критическом состоянии 2 недели назад. И только 2 дня назад медики наконец решились снять с нее кислородную маску. Об увеличении коечного фонда в Малгобекской больнице пока не думают. Необходимости нет, заявляют врачи. Число поступающих стабильное уже на протяжении последних месяцев. Врачи делятся, если сравнивать с первыми месяцами пандемии, обстановка сейчас намного спокойнее. И даже у пациентов нет той паники и страха, которые были в начале. Мы работаем согласно 11-й версии по лечению по методическим рекомендациям Минздрава Российской Федерации. Медикаментов у нас всегда было в достаточном количестве. И питание у больных хорошее, налаженное с первого дня. Борется с невидимым врагом на всех фронтах. Тем временем в Малгобекской поликлинике активно продолжается вакцинация. Первый пациент в прививочном кабинете сегодня Диана Картуева. Девушка не болела коронавирусом и решилась на этот шаг, признается, не сразу. Останавливались скептические настроения в отношении российской вакцины в социальных сетях. Но все взвесив, приняла решение заранее подготовить организм к возможному инфицированию, чтобы в случае заражения смогла перенести болезнь легко. Пациентка уже подписала добровольное согласие, заполнила анкету и прошла осмотр у терапевта. Теперь готова получить первую дозу спутника ВИ. Сказали, надо, лучше было бы прививаться. Вот, привилась. Какое состояние сейчас? Пока нормально. А перенести тяжело заболевание может представитель любого возраста. Болезнь непредсказуема. Если изначально считали, что в реанимацию попадают только пожилые люди, то у врачей на этот счет свое, основанное на фактах мнение. И молодой возраст в тяжелой форме у нас переносили. И на кислороде были, и даже без сопутствующих заболеваний, спортивного телосложения и образа жизни, и болели тяжело довольно-таки. Как и прежде, самым эффективным оружием против COVID-19 специалисты считают вакцину. В России их уже 3 зарегистрированных. В Ингушетии прививают пока только препаратом «Спутник ВИ». Число привитых в Малгобеке и по Малгобекскому району достигло более 9 тысяч человек. В основном это медицинские работники, рабочее население и представители 60+. Если посмотреть по нашему плану на этот год, то у нас уже сделано больше 24% иммунизации. Вы знаете, что она проводится в 2 этапа. Контролируется каждый этап. Каждого пациента мы держим под контролем, чтобы не упустить тот день, когда вовремя нужно провести прививку. Стоит отметить, число больных в Малгобеке не снижается. Ну а тем временем сильный рост заболеваемости наблюдается в ряде регионов страны. В Хабаровском крае от нехватки мест в главном ковидном госпитале разворачивают дополнительные койки. Пик пандемии наблюдается в Москве. При этом болезнь у многих протекает тяжелее. Точных прогнозов нет, но вероятность увеличения числа зараженных допускают и в Ингушетии. В связи с этим специалисты Роспотребнадзора намерены усилить рейдовые мероприятия. Как и прежде, продолжают призывать соблюдать санитарные меры, самые элементарные, но эффективные. Средства индивидуальной защиты, социальная дистанция, своевременная обработка рук и поверхностей. Диана Дударова, Магомед Шаухалов, Новости 24.